Ты куда зашел? А ну иди отсюда. Вот котеныш. Надо его покормить. А он уже не один. Времени 5 утра. И они уже готовы принимать пищу. Привет. Доброе утро, мой хороший. Какие вы красивые, разноцветные. Вообще реально все такие разные. А это дети моей белой голубки. Вот такая красота. Пять часов утра. У нас сегодня пасмурно. Вот такая погода. Доброе утро, мои хорошие. Я еще сонная вообще. Только проснулась. Уснула вчера, ну, около 12, наверное. Написала стих. Хочу вам прочитать. Не знаю, как вам понравится. Красота. Немножко. Это тоже ребенок. Вот с белым, вот все с белым, которые... Это все... Дети, короче, моей этой белой голубки. Не знаю, где она, по-моему, она там на яйцах где-то сидит. Сегодня у нас, мои хорошие, понедельник. День веселый. Бесконечность. Мое любимое число. У меня 8 и 12. Меня просто преследуют в последнее время. Итак, день социального работника сегодня. Так что вот, не забудьте, мои хорошие, поздравить Георгия, кого там еще, Егора, Юрия, Елисея, а нет, Елены, Ивана. И еще кого? Макара. Макара точно не забудьте поздравить. Потому что почему-то не на это не фокусируется. Во. Давай, пожалуйста, мой хороший. Вот умница. Фокусируйся, пожалуйста. Что-то он на секундочку фокусируется и все. И перестает. Вот так вот. Я еще комп не включала. Ну, сейчас обязательно включу. Не знаю, что там. Кормила их. Немножко беленькая моя так и не прилетела. Это я смотрела блогеров вчера. Ой, сколько тут всего уведомлений повылазило. Итак, мои хорошие, мой стих. Вот он. Такую я картиночку поставила для стиха. Прям летнюю-летнюю. Мне она так нравится. Давай. Не знаю, видно вам, нет? По-моему, нет. Ой. Вот он читает. Стих Пушкина. Мне так он нравится вообще. Итак, вперед.
Ах, утро, чистая слеза, тобой захвачен вновь и вновь. Ты, как из детства стрекоза, несешь всечас свою любовь. Глоток безбрежный, новизна, эмоций всплеск и чувств родник. Ты трепетная доброта, лишь отойдешь, я тут же сник. Влеком тобой здесь и сейчас, мне интересен мир с тобой. Ты без огранки мой алмаз, с тобой я всех морей прибой. Ты вечный путь, полет веков, тебя я разгадаю вновь. Ты лишь со мною без оков, моя вселенская любовь. Вот такой стих. Он заходит сюда, гадёныши. Такой стих, мои любимые. Доброе утро. Прекрасного утра, прекрасного дня, волшебной недели. Пусть у вас все получается. Люблю вас. Я повесила картину сюда, подруги. Мне она так нравится, я не могу от нее оторваться. Живьем она вообще. Вот сейчас смотрю в телефон, какая она, и смотрю так рядышком живьем. Вот правда, море настоящее. Небо в такой вуале, в туманке. Или как там, в тумане. Так красиво. Вообще невозможно оторваться. Вот я повесила и любуюсь. Все, мои красавцы наелись. На счастье притащили мне перышко. Видите? Теперь я буду вместе с вами счастливой. Волшебного дня, мои любимые. Пока-пока. Пока. Сейчас солнышко выйдет. Солнышко, выходи. Потому что я его позвала. Сейчас выйдет. Пока.